Что увидишь, закажешь, мне скажешь. Слышишь? Потом... Пиздец. Ну да, тогда собачки вытаскивали их, помнишь? А там на. Обошло. Или, блядь, черкана. Спать. Ой, тормози нахуй, все, уйдет. Да. Сука, урод, блядь! А чай что-нибудь такое ты пьешь? Нет. Начать запись видео. Надбавка будет 5000. И вот так по каждому преподавателю. Сейчас стукнутся, авария. Ты представляешь? Он ее... Охренеть! Вот так вот происходит авария.
Ну нифига ты это сделал? Не, ну ненормально, жопу. Вовремя пришел. Надо. Бля, уебались нахуй. Ёбаный в рот. Алло, выходите. Вот приезжаю, в Ушков еду. Я в аварию попал. Я ищу тебя в каждом теплом взгляде, идущем навстречу. И я любил так чутко тебя, как женщин, по-настоящему. Но внутри меня неровные дыры.